Фермер Михаил всю жизнь много работал и постоянно боролся с природой. Он вставал рано утром, еще затемно, когда звезды только начинали гаснуть на небе, а ложился поздно ночью, когда все дела были сделаны и можно было наконец перевести дух. Он очень любил свою землю, которую сам когда-то вспахал. И животных, которые жили у него, он тоже любил всей душой. Но больше всего на свете, с самого детства, он любил лошадей. Для него они были не просто помощниками в работе, они стали частью его жизни, его верными друзьями, которые понимали его без слов. И среди всех его лошадей выделялся один, который был для него особенным. Этого коня звали Ветер. Когда Ветер был еще маленьким жеребенком, только что научившимся твердо стоять на ногах, Михаил сразу заметил, что он необычный, очень красивый и сильный, несмотря на юный возраст. У жеребенка была блестящая золотисто-рыжая шерсть, большие умные глаза и удивительная стать. Он словно уже тогда знал, что станет кем-то большим, чем просто рабочим конем. Жеребенок быстро рос, набирал силу, и Михаил с малых лет учил его работать. Фермер постоянно был рядом, кормил, чистил, поил, разговаривал с ним и проводил с ним так много времени, что Ветер стал ему настоящим другом. Они понимали друг друга с полувзгляда, Михаилу достаточно было свистнуть, и конь уже бежал к нему через все поле. Когда конь вырос, он стал сильным, красивым и выносливым. Михаил считал его лучшим конем и думал, что они никогда не расстанутся, что будут вместе и в горе, и в радости. Но однажды случилась беда. После сильной грозы, когда лошади паслись в поле под проливным дождем, а земля стала скользкой и вязкой, Ветер поскользнулся на мокрой траве и сломал переднюю ногу. Хруст кости был такой громкий, что Михаил услышал его даже издалека. Он бросился к коню, но было уже поздно, травма оказалась очень серьезной. Для лошади это почти смертельный приговор. Работать с такой ногой он уже не мог. Михаил лечил его, ухаживал, менял повязки, поил, но нога так и осталась хромой. Фермер понял, что не сможет использовать коня на ферме, Ветер просто не выдержит такого темпа, любая тяжелая работа окончательно покалечит его. Михаил долго думал, что делать, ночи напролет ворочался в постели и в конце концов решил продать коня. Он нашел покупателя, который давал хорошую цену, хотя в душе понимал, что покупатель этот не очень добрый человек. На душе у фермера было тяжело, комок подступал к горлу, но он считал, что выбора нет, семью надо кормить, хозяйство требует денег, а держать нерабочего коня он не мог себе позволить. В назначенный день он с болью в сердце, едва сдерживая слезы, погрузил Ветра в прицеп и повез к новому хозяину. На новом месте, когда коня выгрузили, его встретили несколько грубых мужчин с равнодушными лицами и мозолистыми руками. Они даже не взглянули ему в глаза, для них это был просто кусок мяса на ногах. Они сразу связали Ветра, завязали веревками больную ногу и здоровые ноги тоже, готовили его к убою на мясо. Они делали это спокойно, без всякой жалости, перебрасываясь короткими фразами о ценах на говядину и конину. Один из них, самый старший, с кривым шрамом на щеке, достал длинный нож и начал точить лезвие о ремень. Противный скрежет металла разносился по двору. Ветер стоял привязанный и видел все. Его глаза расширились от ужаса, ноздри раздувались, он пытался дышать, но воздух, казалось, застыл. Ему стало страшно и больно, и из глаз у него потекли слезы, крупные, прозрачные, как капли дождя. Он не понимал, за что его хотят убить. Чем он провинился? Он всегда честно служил своему хозяину, таскал плуги и телеги, не жалея сил, спал на жесткой подстилке и никогда не кусался. Почему его убивают? За что? Но вдруг что-то глубоко внутри коня всколыхнулось. Не просто страх, а что-то древнее, могучее, инстинкт жизни, который сильнее любой веревки и любого ножа. Он почувствовал, что жизнь еще не кончена, что нельзя просто так сдаваться и позволить себя зарезать. Он должен бороться. Должен бежать. Когда мужчина с ножом подошел к нему вплотную, подняв руку для удара, Ветер из последних сил, собрав всю свою ярость и отчаяние, ухватил его зубами за ногу сильно, до хруста, до крови. Мужчина закричал диким голосом, выронил нож и отшатнулся. Ветер, чувствуя, что это его единственный шанс, рванулся вперед с такой силой, что веревки лопнули, как гнилые нитки.
Он порвал путы и, хромая, бросился прочь, через двор, через кусты, прямо в сторону леса. Мужчины опомнились, закричали, побежали за ним, но он был быстрее. Адреналин и страх гнали его вперед. В лесу он затерялся между деревьями, шаги преследователей стихли, и он, наконец, почувствовал себя в безопасности, среди тишины и теней, под защитой старых дубов и елей. Долго он бежал, спотыкаясь, падая, снова вставал и шел, пока не нашел знакомую дорогу, которая вела назад к дому хозяина. Уже поздним вечером, когда солнце давно село и на небе зажглись первые звезды, уставший до предела, мокрый от пота и дождя, дрожащий от напряжения, ветер появился перед домом Михаила. Фермер сидел у окна, подперев голову рукой, и не поверил своим глазам. Он протер их, подумал, что это галлюцинация. Но нет, его любимый конь стоял живой, хоть и израненный, у калитки. Михаил выскочил на улицу, подбежал к нему, обнял за шею, прижался лицом к теплой мокрой гриве. Он заглянул в глаза ветра и увидел там боль, страх и такую глубокую благодарность, что у него самого перехватило дыхание. «Прости меня, ветер», — прошептал Михаил, гладя его по шее дрожащей рукой. «Прости меня, дурака. Я сделал ужасную, непростительную ошибку». Конь прижался к нему, тихо фыркнул и ткнулся носом в плечо, словно прощая, словно говоря: «Я вернулся». Все хорошо. В этот самый момент к дому подъехал грузовик, те самые мужчины, которые хотели купить ветра. Они вышли, злые, с фонариками, и потребовали вернуть животное. «Мы заплатили деньги. Конь наш», — кричал тот со шрамом, заматывая ногу тряпкой. Но Михаил выпрямился, посмотрел им прямо в глаза и сказал твердо, так, что голос его прозвучал как приговор: «Конь не продается. Деньги я верну. Он мой друг, а не товар». Мужчины пытались торговаться, угрожали, даже полезли в драку, но фермер стоял на своем, заслоняя собой ветра. Он сказал, что вызовет полицию, и те, поняв, что с ним не сладить, плюнули, забрали свои деньги и уехали, хлопнув дверьми. С тех пор Михаил и ветер больше никогда не расставались. Конь жил на ферме до глубокой старости, пасся на лугу и даже помогал по хозяйству, чем мог, возил легкие телеги, присматривал за телятами. Позже фермер часто рассказывал эту историю своим внукам, которые забирались к нему на колени и слушали, затаив дыхание. Он всегда подчеркивал, как важно любить животных, заботиться о них, не обращать внимания на их недостатки и не быть жестоким. Он говорил, каждое животное имеет право на жизнь и счастье, даже если оно больное или хромое. Неважно, хромает конь или нет, важно, что он жив и чувствует. Если мы это не уважаем, мы теряем самое главное — настоящую любовь. Михаил и сам жил по этому правилу. Многие соседи не понимали, почему он так привязан к хромому коню, считали его обузой и даже смеялись над ним. Но фермер знал, друга не ценят за его физическую силу или здоровье. Друга ценят за преданность и душу. В дождливые дни, когда поле становилось непроходимым, грязь засасывала колеса, а работать было почти невозможно, ветер все равно был рядом и не отступал, несмотря на больную ногу. Он стоял под ливнем вместе с хозяином, и они вместе мокли, молча глядя на серое небо. Михаил смотрел на него и понимал, этот конь работает не по обязанности и не за кусок овса, он работает по любви. По той самой чистой, бескорыстной любви, которую не купить ни за какие деньги. Фермер стоял на пороге дома, глядя на закат, когда солнце золотило горизонт, и чувствовал, что за эти годы их связь стала глубже, чем просто отношения хозяина и животного. Она стала чем-то похожим на родство. Каждый шаг и вздох ветра, каждое его тихое ржание говорили о том, что он выжил, не сломался и нашел новый смысл не в работе, а в том, чтобы просто быть рядом. Михаил вспоминал, как раньше мечтал, чтобы конь был надежным помощником и гордостью. Но теперь он понял другое: ветер научил его ценить не только пользу, но и саму борьбу за жизнь, право быть собой. Фермер понял, что раньше слишком полагался на расчет и практичность, а теперь увидел, главное — это любовь и верность. «Ветер, ты для меня пример того, что никогда нельзя сдаваться», — шептал Михаил, гладя коня по гриве. Когда он вернулся в дом, воздух показался ему легче, а на душе стало спокойно. Он уже не мог оставаться прежним жестким человеком,
который ради выгоды принимал тяжелые решения. Ветер стал живым доказательством того, что важна не только польза, но и та любовь и преданность, которые ты отдаешь. Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, ставьте лайк и подписывайтесь на канал.